Олесь, як банківські послуги допомагають підприємцям у 21 віці? Ну я думаю, що без банківських услуг в принципі бізнес уже не працює, тому що все це про транзакції. Мне кажется, я, ну, я наличкой не пользуюсь очень давно. Uh -huh, разумеем, а, у нас в компании то же самое, то есть мы запрещаем клиентам платить налом. Ну, хотя есть и такая функция, есть кассы, которые проводят все это ну, uh -huh. в оффлайне, и люди получают чеки, но это все усложняет и добавляет работу только, ну, поэтому я думаю, что сейчас банки, что сделали первое, то сделали удобно тем, что все в онлайне происходит. Так. Все покупки можно делать в онлайне, весь счет можно сделать в онлайне, все прозрачно, все видно. Но Без них нельзя вообще, в принципе, функционировать, там. А, а користуешься там да, пейпасом, картками? Конечно, просто конечно. Просто в, в жизни пользуешься цим? Когда выхожу из дома, я беру с просто телефон и даже не беру карточки. А, на ведь Да, да, да. Ви, да. И в принципе, что очень мне нравится, что в Украине… 26. Вот, ну давайте Я скажу про Киев в большей степени. Нет. В Киеве практически везде можно рассчитаться э, пейпасом. У -у -у. Единственное, я сегодня заехал ну, совершенно ну, случайно, не случайно, заехал на мойку э, в центре. Так. И я в конце говорю, можно карты? Они такие, наличкой. Я понял, почему наличка, но само собой. Я говорю, чуваки, вы лучше реально позаботьтесь, что сбыли терминалы, потому что может кто-то спросить, кому не понравится может, ваш, ответ. Вот. Но в большинстве случаев, в большинстве случаев везде можно платить картами. В Европе, вот в Германии бывает часто, в Берлине, там реально с этим есть проблема. То есть там реально есть проблема, что нужно достать карту, у него засовывать в терминал, и PayPass не везде работает. То есть, видимо, а -а -а. эта штука не интегрирована. Поэтому мы в, в какой-то мере опережаем технологию. То есть же Киев дуже швидко рухается. Да, да. Поэтому Фу -фу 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 -фу. это вообще супер. Все, все, что касается современных услуг, банковских для компаний, особенно для личного пользования, вообще просто топ.